Чи можна автомеханіком заробляти гарні гроші, і що ти можеш порекомендувати хлопцям, які хочуть? Стати автомеханіками, які дивляться нас, які в загальному хочуть пов'язати своє життя, того що давай, скажемо так, ми всі хлопчики, і нам всі подобаються машинка. Просто ми були маленькими дітками, ми гралися машинками. Зараз ми підросли. Ми теж граємося машинками, тільки по іншому. Твоя думка, твої поради. Ну от так, от, чисто від себе, чисто від душі. Во-первых, механікам по поводу зарплат. Я думаю, робота механікам можна більше, ніж адекватні деньги. Но нужно понимать, что нужно быть, во-первых, квалифицированным. Сто процентов. Плюс нужно быть все-таки универсальным в плане нельзя крутить только ходовки. Сто процентов. Но и нельзя крутить только моторы. Сто процентов. Потому что тут все должно быть Баланс. Должен быть баланс, да, потому что это надоедает. Хотя у каждого свои направления видения. Может, кому-то нравится там, загрузиться моторами и вообще и не видеть да, да. да. В плане с чего начать и что делать, только совершенствоваться, читать техническую документацию. Ведразу сразу это... учиться работы правильно, да. без колхоза, четко по книжке делать выводы, чтобы было минимум количество рекламации, делать красиво.